Витамины.
Ступай прочь, кошачья морда! Не мешай мне двор охранять! Интересно, и кто же тебе этот пост доверил, самозванец? Обзываться? Ну все! Сейчас как клюну кусками! Погоди, свой! Ну а свой? Уходи! Не мешай мне службу нести! Нет, не идет тебе, все же это цепь! Почему? Не к лицу. Вот мне бы она как раз. А ты хоть раз-то видел кота на цепи? Видел. Где? В книжке на картине. Врешь. Раз на цепи, то значит собака. Или петух. Ей-ей, кот. И стихи рядом. Мальчик один читал. У лукоморья дуб зеленый. Золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый. Все ходит по хуй на цепи кругом. Вот, сам Пушкин написал, сам. Короче, границы. Ого, сейчас. Пушкин написал, вот у него и проси. Все равно, моя цепь и место мое. Нет, мои. Мои. Сейчас
Серьезно. Да и косточки тебе все буду отдавать. Все равно я их не ем. Вот что значит. Неплохо. Кошки же они такие добрые-добрые. И хозяева их очень любят. Тихо, петух идет. Да как же он узнает?
кричу прямо на хозяина. Не могу никак. Учись, не все сразу.
сидишь как собака на заборе. Ну, для начала сойдет. И что мы теперь делать? Ну, самое трудное у тебя позади. Теперь ерунда. Зови кур и давай мудрые указания. Гав-гав, куры, ко мне. Гав-гав, куры. Гав, тоже мне пекло. Ты бы захрюкал еще. Иди-ка сюда! Может, хоть с тобой мы друзьями?
потому что, оказывается, нас только на своем месте, я могу быть полезной, причем сразу для всех. Правильно! Лапу, совершенно с вами согласен. И не надо нам пудрить, сложного тут нету.